Синяк или Игорь? Такой ответ устроит? Ой, я сейчас блевану. Потом... Бля, соседи не доделали ремонт. Да тебе пишут. Ты долбоёб? Успокойся. Да, подожди, знаешь, что сейчас сделаю? Не, да, не надо! Долбоёб. К нему относишься? Гетеросексуалом. Ну, гетеры это носки такие, да? Это что-то про футбольная тема, да? Гетеро, носки, вот это вот все. Прыгни, а я просто смотреть буду. Тань, все для тебя. Больше стало посуды. Что я там говорил?